Что, ты не любишь лук, сынок? А я люблю. И ты я. И не такой лук, совсем такой кругленький. Надо умри, да? Я все. Афоня, Антуша, ты что, его за сгущенкой, что ли? Даша говорит, она один раз как попробовала. А я пила. Кого, лук? Да, лук попробовала когда-то в сгущенку, и я пощадила. Я нечаянно, я хотела в соль, а нечаянно сгущенку съела. Афоня, ты балуешься и кривляешься. Мама, это соль. А меня что-то не дохнет. Да? Так, ну что, у нас уже 2 часа. И я только что съездила за продуктами, только приехала. И сейчас буду готовить. Сначала перекушу, правда, попью кофе со сливками. И доготовить. Смотрите, какой у меня здесь есть букет с маками. Не бойтесь, это не наркотические. В общем, это просто такие, как маки-маки. Ну, по-моему, смотрится супер, да? И ромашечки еще, которые мне Зоечка. И вот эти вот Маргося подарила. Так, что еще хотела показать. Детки сходили, собрали клубники. Вот, это уже наше. И я сейчас все это намою. И у нас будет сегодня шоколадный фонтан с клубникой. Я там еще грушу купила, в общем, с фруктами. Мясо все покупала из деревенской курочки. Куриную грудку охлажденная. Это тоже все охлажденное. Единственное, вот эти вот колбаски замороженные. Но, знаете, пока я ездила по магазинам, они уже и разморозились. Да, Фуня, ты куда мне? Дрыж, шарик. Поехал с Никакой Мамой. Последний хан остался. Антошка сегодня ответственна за надувание, да? А Фонька любит машины. А сколько тебе годиков? Сколько тебе годиков? Один. Сколько? Один. Афоня, ну мы же с тобой учили. 3. Так и говори, 3 годика. Я плакала. Угу. А как тебя зовут? Мама, да. Ну, папа, наверное, заехать туда просто, под навес. Как тебя зовут? Вова. Вова, Афоня. Вы там не учили? Как его зовут? Да, он знает, как его зовут. Вова. Говорит. Афоня. Какой бомбушарик. Так, вот наша картошка с морковкой. Майонез, сметана, чеснок, соль, перец. Все, теперь отправляем все в духовку. Так, я фарширую яйца. Такие вот крупненькие домашние яйца. И я буду чуть фаршировать. Еще сюда будет на тарелочку сырок положу. То есть их аккуратненько уложу и сырок сбоку. И еще это для салата. А ты куда? Я уже зафаршировала яйца. Вот так вот получилось. Здесь салат яйца. Сыр тертый. Помидорчики, красная рыбка, укроп и майонез. Очень вкусный салатик. Вот нарезала всякие вкусности. Это вот пастрама с куриной грудки. Очень вкусная. Это охотничьи колбаски и какая-то венская колбаска. Так, здесь у меня салат, для сухарики для салата. Хлеб, немного подсолнечного масла, соль, перец и прованские травы. Сейчас это все в духовку. Так, куриное филе жарится на сковороде гриль, это для салата. Шоколад топится, это для фонтана. И вот картошечка с морковкой из духовки я уже достала. Так, я поставила уже этот. Глянь, какой красивый фонтанчик, да? Здесь у нас 9 плиток шоколада, подсолнечное масло. Ну, одним пальчиком, только чтоб не вылазиться хорошо. И неси сюда влажные салфетки, ладно? Так, ну что, привела я себя в порядок. Как раз к нам идут гости. Мне осталось только нарезать овощи и фрукты. Покажи! Ну, покажи. Привет! Ой, у них новые футболки. А в том привет, году были Антош. Желтые или это да, были? Да, по-моему, желтые. Привет! Happy birthday! На! Днем рождения!
Сосочка. Это от кума, это от кумы, Афоня. Держись, доброе рождение. Расти большой. У него всего две руки. Маме отдай с папой. Хорошо? Мама, с днем рождения, мам. Афонька, ты теперь совсем большой. Совсем. Сколько тебе годиков? Сколько? Ну скажи словами. Три. Папа, вы. Папа, у нас такая зеленая стрелялка. Пошли в комнату, шарики занесем, сына. Пойдем? А то они сейчас тут улетят. Побежали? И машину пошли смотреть. Ты слышишь? И машину пошли смотреть. Пойдем. Вот этих он не пугает, гости. Привет. Здрасте. Здравствуйте. А что это? Вот, смотри, подарок. Что это? Вот это. Огромная шишка. Давай, дай. Днем рождения! Днем рождения! Днем рождения! Тихо. Ты что? Ты что? Ты что? Поломай скульт. Отпусти. Сергей, он сам может. Пошли со мной. А мы будем делить. Давай только сфотографируемся, да? Пошли туда на диванчик садись. Вот это яйцо снесли. Здравствуйте. Мы пока снесли. Мы пока снеслись. Вот это не опоздали. Так, Маргося, с едой туда не нужно. Когда ничего во рту не будет, тогда пойдешь на батут. Договорились? А то вдруг поперхнешься. Что такое? Все съела? Теперь можешь открывать потихонечку и залазить. Хорошо, разбувайся. Да, был. Все, только застегивайте ее, хорошо? Будешь заходить? Ну, ложись! Толяш, давай все равно будем прыгать! Они будут сидеть! Давай я подержу, давай! Сядьте все сядьте! Мы все равно будем прыгать и вас искать! Так, Антоша, когда во рту кто-то, сюда не заходим, понял? Потом, да. Потом туда ешь, да? Так, не ссоримся. Афоня, ты не на ту ногу. Зай, ну что ты делаешь? Берет обувайся. Афоня, это Маргаритина. Другого Афоня, она бьет твои туфли. Афоня, что это такое? Я сдаюсь. Нет, Миф, там скучно. Да скука. А я... Ты тут за красавица а выходит. А день рождения, Гришка на огороде. А Гришка на огороде работает. Что там за маленькие детки? Ты только закрывай, хорошо? А? Папа. Замыкай Зоечку, а Зоечка сама умеет замыкаться, да, Зоя? Мам. Открывай, Афоня к тебе сейчас зайдет. Спасибо, Зоя, да? Только надо замыкаться. Замыкайся, Зоюнь.
Ты сама или я тебе помогу? Опа! Нифига, как ты прыгаешь! Ты высоко, да? И Зоя высоко, да? Опа! Оу, дети, что вы там делаете? Мы там плачем, мы прождали, все уходит. А Фоня туда же, смотри, уходит. Все, это вся песня? Маргарита, лучше бы ты в лесу родилась, елочка спела. Давай стишок какой-нибудь. Права твоего трыла. Кому баба Галя что купила? Мне и Зоя. Тапочки? Ей две, а мне одни. А почему это? А вот так. Надо было тебе две, а ей одни, потому что она бы все равно после тебя донашивала, да? Да? Девчонки. Тебе понравилось? Да! Я все дома. Кто тебе рожал? Она все дома? Да, она все дома. Мама, можно? Давай, Марго, сейчас я тебе рожу. Мама, давай, тебе рожу. Ты, по-моему, себя так было не радовала. Сейчас я дома. Конечно, все дома. Все? Да. Что там? Что там? Собака большая. Там дождь, скажи, капал. И гремело, да? Гремело, понятно. А то мы без переводчика никак. А есть мнение тебя, Афоня. Все, ты уже дай пять, Афоня. Большой. Дай пять. Скажи, приезжайте, пока. Да? Все. Ань, пока. For all the times that you ain't on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't.